Уйгуры Монгольской империи. Юань-Ши. Хроники династии Юань. Том 137. Жизнеописание 24. Уйгур Ену. Тайный советник, создатель монгольских императоров Жень Цзуна и У Цзуна. Ену Уйгур, старший сын Тале, главного академика Академии мудрецов Цзисянь Дасюйши. Йону служил Аурубарибада Жень Цзуну, когда тот был еще наследным принцем. В 9-й год эры Дады 1305 год Жень Цзун, сопровождая вдовствующую императрицу Шентан Синшен Тайхоу, выехал в Хуайчжоу. Его сторонники были малочисленны и слабы, многие замышляли уйти. Лишь один Йону ничего не боялся. После смерти императора Чен Цзуна, могущественные сановники, подхалимничая перед императрицей Чжунгун, не отправили гонцов сообщить печальную весть князьям. Жень Цзун, узнав об этом, собрался из Хуайчжоу отправиться в столицу. Но некоторые придворные сановники возражали. Йону, отослав людей, тайно доложил: сын неба император Тиньцзы скончался, а наследный принц уже давно умер, оставив мир без правителя. Поднебесная не имеет государя, коварные замыслы набирают силу. Хуайнинван и ваше высочество, мудрые внуки императора Хубилая Шизу и Чинкимыч Жень Цзине. Сердца людей давно принадлежат вам. Следует срочно, сопровождая великую матушку Тайму Тагар Хатун, войти в столицу для определения великого плана наследования. Тогда коварные замыслы обязательно прекратятся. Приветствовать и возвести на престол Хуайнинвана, дабы утвердить символы власти законного государя, Шэнь Цэй. В этом и состоит данный поход. Жень Цзун немедленно доложил вдовствующей императрице и во втором месяце достиг столицы Даду Пекин. Затем он казнил двух всесильных сановников и отправил гонцов встречать Хуайнинвана. Когда Хуайнинван взошел на престол с храмовым именем У Цзун, он призвал Йону, пожаловал ему нефритовый пояс, назначил советником высшей степени Цзи Дафу и начальником императорской библиотеки и хранителя секретных документов Мишу Цзянь. Когда Жень Цзун проживал в Восточном дворце Дунгун в резиденции наследника престола, Йону дополнительно занял должность правый наставник наследника Юшу Цзы, придворный цензор Ши Юйши, директор суда Чунсян Юань, одновременно занял пост управителя палаты казенных ремесел Цзян Сыс Юань. В округе Фузянь чиновники в большом количестве согнали девушек и юношей из народа, поселили их в мастерских и принуждали к работе, творили зло и извлекали личную выгоду. Йону подал доклад об отмене этого, и народ Фузяни был обрадован и благодарен. Вскоре он дополнительно занял пост управителя императорской медицинской службы Таи Юань. Когда Жень Цзун взошел на престол, Йону предложил вызвать старых гражданских и военных сановников и советоваться с ними о делах управления. Также он потребовал вернуть народу парки и сады Чжунду. Был назначен заместителем главы Тайного совета Шуми Юань Фуши, затем повышен до содиректора Тайного совета Тунчжи Шуми Юань Ши, его назначили на пост премьер-министра Пинчжэн Чжэнши. Но он отказался. Когда Йону служил в Цзянзарате Тай-трибунал и в императорском дворе, о всех государственных делах он всегда говорил прямо. И император принимал все его советы. При этом он скрывал свои заслуги, ненавидел славу и хранил тайны. В 4-й год эры Янью 1317 год скончался в возрасте 40 лет. Посмертно пожалован титулами. Верный и доблестный заслуженный сановник державы, что проявил искренность, хранил верность и помогал правлению Туйчен Бао Цзэ Юнь Гунчень. Золотой знак высокий почетный сановник Цзинь Цзы Гуан Лудафу, исполняющий обязанности левого высшего канцлера Цзо Чинсян. Верховный столб государства Синчжун Шушен. Высший военно-почетный титул Шанчжуга. Герцог Чжа Гогун. Посмертное имя Чжун Цзин верный и непоколебимый.